Що ж відбувається в зоні АТО і чого далі очікувати нам українцям? Ми поговоримо із Дмитром Тимчуком, це координатор групи «Інформаційний спротив. Він на прямому телефонному зв'язку зі студією. Дмитрий, вітаю! Як розцінювати заяви Захарченка, які сьогодні він зробив про те, що Україна порушила мінські домовленості, і ДНР готується до військових дій. Добрый вечер. Ну, что касается заявления э, о нарушении украинской стороной минских договоренностей, то не совсем понятно, идет, о чем идет речь. Значит, то стоит с того, что изначально, после подписания минских договоренностей, мы слышали со стороны представителей ЛНР и ДНР о том, что они не собираются их выполнять. Хотя зачем тогда, в каком случае они подписывали, было не совсем понятно. Э, на данный момент ответить на это заявление очень легко. Достаточно взять карту от 5 сентября и посмотреть на территорию, контролируемую террористами, и карту на сегодняшний день. Мы видим, что территория, которая контролируется террористом, она выросла весьма значительно, весьма ощутимо. Они захватили практически весь юго-восток Донецкой области, отбили полосу вдоль границы с Россией, и в этих условиях непонятно, ну то есть если бы Украина, украинские войска нарушали договоренности, наступательные действия предпринимали, то непонятно каким-то макаром они лишились такой части территории из-под из -под контроля, если террористы соблюдают эти соглашения. Ну то есть понятно, что эти заявления... это Ну а заява про самим, то, что мире... ДНР готовится до э, войсковых действий? У нас есть тоже такие данные о том, что вне зависимости от этих заявлений, действительно мы наблюдаем подготовку к наступлению. На сегодняшний день мы фиксируем создание порядка четырех ударных группировок. На в юге Донецкой области, в районе Мариуполя, мы сегодня обнаружили вторую, ну, сегодня, вернее, на протяжении последних суток зафиксировали вторую батальонную тактическую группу. Идет переброска техники и вооружения, в частности артиллерийских вооружений, по направлению к Волновахе. То есть, да, российско-террористические войска явно готовятся к наступлению.